Товариство з обмеженою відповідальністю житлосервіс КЕР працює на ринку надання послуг з утримання житлового фонду близько півроку. За цей порівняно короткий час якість обслуговування високо оцінили жителі другого та 3 мікрорайонів Східний, мікрорайонів Гірницький, сонячний та ювілейний, а також вулиць і Співдружності. Виповненням робот ми довольні, тому що виповняються роботи своєрівно, двор у нас дуже чистий, тариф виставляється. только по выполненным работам. Мы живем на 16 этаже, и постоянно протекал у нас козырек. Это, конечно, было очень проблематично для нас, невозможно было сделать ремонт. То есть это каждый год все это обновлялось. На данный момент мы очень довольны. Я написала заявление, и буквально, ну, скажем, в течение месяца, может быть, даже и меньше, Нам здійска. Теперь у нас ми провірили билі дожди, Теперь козрьок не протікає. Втім, деякі криворіжці не поспішають вчасно сплачувати за надані послуги. З такими мешканцями проводиться постійна роз'яснювальна робота. Справи ж злісних неплатників вирішуються у суді. Неплатникам відправляються підоприздіння претензії. с указанием сроков погашения задолженности. В том случае, если жители не реагируют на вот такие предупреждения, мы вынуждены обращаться в суд для принудительного взыскания задолженности. но при этом еще на неплательщиков будут налаживаться судебные издержки. Цифри красномовні. Наразі підприємством «Житлосервіс Кер» розіслано попереджень і претензій на суму в 175 тисяч гривень. Окрім того, розгляду в суді очікують позови на загальну суму в 45 тисяч гривень. Тож керівництво підприємства радить мешканцям не нехтувати своїми обов'язками та вчасно сплачувати за отримані послуги. Хотелось бы обратиться к нашим потребителям с просьбой своевременно и в полном объеме оплачивать счета за жилищно-коммунальные услуги. Так как работы, которые проводятся нашим предприятием, эти работы направлены в первую очередь на создание комфортных условий проживания всем жителям наших микрорайонов. Если мы не будем проплачивать за выполненные услуги, Просто предприятие может остановиться. Пожалуйста, чтобы наши дома были теплыми, чтобы они были чистыми, чтобы функционировали все системы. Лифты, свет, горячая вода, отопительная система. Проплачивайте за выполненные работы. Я хочу попросить жильцов нашего дома по независимости Украины 6. Там очень много платежеспособных проживают людей, но дело в том, что, может быть, ну я не знаю, какие-то причины есть, пожалуйста, оплачивать коммунальные услуги, и тогда наш житло КР, будет работать великолепно, и мы все будем довольны и счастливы.